Поселок Ольгинка. Продается база на 7 гектарах. Вот, первая линия от моря, свой пляж, километр пляжа. Куча строений, все в собственности, все со свидетельствами. 1,9 мегаватт электроэнергии, центральная канализация, центральный водопровод. Вот, все свое. Свой пляж, 1 километр длины пляжа. Вот. Продается кусками, как целыми, так и как все 7 гектар, так и кусочками. Вот. По 1 гектар, 2,5 гектара. Вот. Это поселок Ольгин.